Итак, после моего стрима прошло минут, правда, не знаю сколько. И вот что в итоге. После стрима реально минут 15 прошло, и вот такое вот. Правда, не знаю, дама. Мы тут собирали всякие опилки, всякие опилочки собирали. И с первого раза, да, мама, вот это вот смогли сделать. Вообще классно. Так, горит прямо. О, неплохо. Прямо в тему. Вот тоже кидай. О, на. Тут возле костра очень много деревяшек. Вот. Если... Ай. В глаз. Дым в глаз. Слезы уже потекли. Так, вот еще сучок. На, костерик. Да блин. Чё, меня? Чё ко мне-то? Ко мне вот именно костер. Я пока присяду. Вообще посмотрим, как это. Вон сколько там, он колыбань. Вот она еще деревяшка. Ладно. Сказала бы. Ох, вот тут бомжей. Вот, смотрите. Для бомжей. Да, для бомжей деревянная помойка. В помойке прямо. О, неплохо. О, ма, разгорает. Все так разгорает. Ну. Вот сколько тут палок. Костер в лицо мне долбилось. Рискуем. Так. О, неплохо. Нашли деревяшку. Стрим идет уже 3 минуты. Неплохо. Я одно видео там удалил. А сам там Сереж так криво камеру держал. Я скрыл. Вау, мат! Я тоже туда пошел тогда. Ладушки, я тоже тогда пошел туда. В комфорте. Так, смешаем. Мешается. Ой, мешается. Что-то у меня под ногами. Фигня выскакивает. Фигня под ногами. Да, тут, конечно, много. 3 минуты. 3 минуты стрим идет неплохо. Вау, какой дым. Вообще неплохо у нас горит дама. Ветер неплохо. Так, плоховато. Меня не слышно, наверное. Так, вот это, всякий хлам, короче, выбрасываем. Чё? Во, вообще классно. Сейчас мне полено такие дали. Я, кстати, не в куртке, в пиджаке, 4 минуты стрима неплохо. Вот так вот. С плечи вообще ганстыщат. Берем лопатку.